Всем привет! Сегодня будем готовить бульон. Многие спросят, а зачем же нам учиться готовить бульон? Мы и так умеем его готовить. Наверняка да. Но мы будем готовить не просто бульон, мы будем готовить концентрированный бульон. Для чего он нужен? Когда вы варите суп, можно сварить большую кастрюлю обычного бульона. Но если вы делаете соус, если вы готовите делать тушеное мясо с добавкой бульона, то вам наверняка потребуется 100, 200, 300 грамм обычного. А как его получить? Специально для этого варить целую кастрюлю? Французы придумали такую штуку, как фюме. Концентрированный бульон. Вы варите бульон, увариваете его до состояния 1 к 5, 1 к 10, разливаете его на малые порции и замораживаете его в морозилке или оставляете в холодильнике. И теперь после этого у вас всегда под рукой то количество бульона, которое вам необходимо. Ингредиенты нам для этого потребуются проще простого. Говяжьи кости, с мясом или без мяса. Как вы видите здесь мозговые косточки, лопатка, части хребта. Также понадобится лук, также понадобится морковь и корень сельдерея и петрушки. Почему такое количество ингредиентов? Рекомендуется соотношение 2,5 кг костей на 10 литров воды. У меня кастрюля приблизительно 7 литров, поэтому в данном случае у нас именно такое соотношение. Все сырые продукты, в нашем случае это говяжьи кости, морковь и лук, мы выкладываем на противень, высланный специально фольгою, для того, чтобы затем не прилипло. Конечно, мы их перед этим помыли, и будем запекать, для придания фуме красивого цвета. Запекать будем при максимальной температуре, время 30-60 минут. Почему такой большой разброс, все зависит от того, какого цвета вы захотите получить бульон. Если будете дольше запекать, он будет более темным, если будете меньше, он будет более светлым. После запекания достаем наш противень. Как мы видим, косточки получили красивую коричневую корочку. Также поджарились овощи. Это даст красивый коричневый цвет отвару. И практически сразу можно уже загружать их в кастрюлю. Погружать будем в холодную воду. Сначала загрузим лук, морковь и кости. После того, как бульон закипит, снимем пену и добавим уже сельдерей и петрушку. Они у нас сухие и будут плавать на поверхности. И не хотелось бы, чтобы они смешались вместе с пеной. Вот наши сельдерей и петрушка. Добавляем их в воду и оставляем бульон кипеть на очень малом огне в течение 8 часов. Да, это долго, но мы же готовим концентрированный бульон. Вода должна еле-еле кипеть все это время. Задача, чтобы хотя бы половина осталась. Все время варки вы должны периодически снимать пену и жир. Дело в том, что жир, который образовывается на поверхности, может затем придать прогорклый и жирный вкус, что нам не нужно. Вот посмотрите, он собирается в виде такой корочки поэтому тщательно его удаляем. После того, как бульон сварился, мы его отцеживаем. Сначала отцеживаем через крупное сито, чтобы отобрать крупные части. А затем уже будем отцеживать через мелкое сито. Но при этом мелкое сито мы выстелим в специально мокрой марлей, Дело в том, что в Тюме содержатся более мелкие частички, которые может пропустить обычное сито. А нам необходим прозрачный, поэтому будем отсаживать через марлю. У нас получился чистый. Теперь перейдем к выпариванию. Выпаривать будем на среднем огне, пока у нас не останется приблизительно 500-700 грамм когда фиме выпарилось, перейдем к фасовке. Нам необходимо разделить всю нашу партию на небольшие кубики для удобства, чтобы потом можно было разбавлять объемами, которые будут соответствовать 100, 200, 300 мл. Кроме того, для удобства же мы не добавляли соль и другие специи, потому что разные мы можем готовить блюда. И иногда эти специи и соль будут лишними. Для фасовки будем использовать пакеты для льда, чтобы потом было удобно разрезать на нужный нам вес. А вот сейчас вы видите уже пакет для льда, который мы достали из морозилки. Сегодня мне необходимо приготовить 200 мл. Я отрежу приблизительно 40 грамм замороженного фюме. Для того, чтобы приготовить бульон, я разбавлю кубики водой Поставлю на пару минут в микроволновку. И вот результат наши 200 грамм, которые мы приготовили за 3 минуты. Спасибо, что смотрели наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма. Будьте здоровы.